Я на дачу выезжаю, вот завелся наконец. Ближе к МКАДу подъезжаю, и случается пиздец. Машина, блядь, ломается, в нее бабло вливается, а как захочу продать, то не получается. Бедный папа заебался на ремонт бабло давать и кричит: пошел ты нахуй, надо велик покупать. Машина, блядь, ломается, в нее бабло вливается, а как захочу продать, то не получается.